thank <laughs> you Вас, дорогі мої друзі, в ефірі передача Плюс і мінус і з вами знову я, Ольга Бабаянц. Ну що ж, дорогі мої друзі, національна безпека і продовольча безпека це ті питання, які ми розглядаємо в кожної нашої передачі. І сьогодні ми виходимо у прямому ефірі. Я дуже вас прошу, сідайте до телеекранів, приєднуйтесь до нас, до наших співбесідників, які сьогодні до мене в гості зайшли на передачу. І Тема нашої передачі сьогодні я зразу вам скажу, що це були біологічні активні добавки. І це ті питання, які, мабуть, дуже важливі, але вони дуже проблемні. І я хочу, аби за результатами нашої передачі ви зрозуміли, чи ми живемо в Україні, яка дає нам екологічно безпечне життя, чи ні. Отже, починаємо. Сьогодні в гості до нас завітали. Дуже шановні люди, це «Наша наука». И представляю вам Анатолий Павлович Левицкий. Доброго дня. И Вячеслав Иванович Сичкарь. Анатолий, Иванович, Анатолий Павлович Левицкий, извиняюсь, дорогие друзья. Доктор биологических наук, профессор, член-корреспондент Национальной академии аграрных наук Украины и заступник директора с науковой работы стоматологического института Одессы, нашей Одессы. Вячеслав Иванович Сичкарь, вы уже знакомы, З цим нашим гостям, завідувач відділу генетики селекції та насінництва зернових зернобобових культур селекційно-генетичного інституту, доктор біологічних наук, професор. Отже, дорогі мої друзі, тему ми з вами вже назвали нашим телеглядачам, але я хочу, щоб ми дуже серйозно віднеслися до цього питання, тому що останніми днями. Все більше і на телебаченні теж пролунала така, така не, дуже, не дуже приємна новина, що біологічні активні добавки це є е, десь може, і не користь для людини, а якась проблема. І от я думаю, що наш телефон 638 638, приєднуйтесь до нас, телефонуйте нам, а поки ми будемо виясняти, що ж таке біологічно активні добавки. Если можно, я начну. Пожалуйста, конечно. Дело в том, что питание человека состоит из источников энергии, это жиры, и углеводы, из пластических веществ, которые представлены белками, кальцием и фосфором, и биологически активных веществ, которые являются катализаторами обменных процессов в организме или влияют на его различные системы, иммунную систему, там, системы, связанные с регуляцией нервной эндокринной деятельности и так далее. Поэтому вот этот такой баланс веществ, энергетических, пластических и биологически активных веществ, он всегда обеспечивал нормальную физиологию человека, его деятельность, выполнение всех его функций. Но со временем ситуация изменилась. Количество энергии стало расходоваться все меньше и меньше, поскольку идет механизация процессов, люди все больше ведут, больше ведут сидячий образ жизни, и количество калорий такое количество, как мы потребляли раньше, уже не, не, не нужно. А раз меньше нужно калорий, значит, и меньше потребляется пищи. А раз меньше пищи, вместе с пищей меньше поступает и биологически активных веществ, которые все равно, потребность которых остается такой же, как она и была раньше. То есть меньше становится, поступает витаминов, меньше минеральных солей, меньше микроэлементов и других биологически активных соединений. И это все привело к тому, что на, на этом фоне недостаточного поступления биологически активных веществ и ослабевает организм, снижается его защитные системы, ослабевает его иммунная функция, и это приводит к такой повышенной заболеваемости. И вот биологически активные добавки – это как бы способ восполнить тот дефицит, который возник в связи с... со снижением количества пищи, потребляемой человеком. Эти добавки, как правило, в таком концентрированном виде содержат витамины, минеральные вещества, в том числе и микроэлементы, ряд веществ, которые влияют на иммунную систему. Вот они просто сейчас необходимы для того, чтобы восстановить нормальные потребности человека в этих активных веществах. В этом и великий смысл активных добавок, которые сейчас используются уже во всех странах мира. В том числе и у нас мы тоже их занимаемся их производством. Хорошо, но э, человечество живет огромное количество лет. Действительно, что стиль жизни поменялся. Понятно, что мы живем в эпоху очень сложных преобразований, и понятно, что э, пища наша становится все более синтетичней. Это тоже нельзя это сбрасывать со счетов, правильно? Мы неправильно э, иногда регулируем свой рацион, и вот би, то, что мы говорим, биологически активные добавки. Сама их сущность, понятно, да, но а, прежде всего, вот есть у нас, идет человек в аптеку и говорит, я хочу какой-нибудь, какой-нибудь БАД купить. И реклама колоссальная, мы знаем, какие есть БАДы, и мы с вами знаем эту проблему, что 90% вот таких препаратов в наших аптеках, это есть не то, что мы понимаем под этим. Я хочу сказать, что в отношении синтетических и натуральных и да. веществ дело в том, что синтетические вещества, как правило, большей частью не учитывает особенности структуры этих веществ. Там есть всякие изомеры, там D, L-формы, есть формы цис, транс, то есть есть всякие, так сказать, особенности чисто структурные, которые характерны для живых, так сказать будем так живых растений, животных, то есть для натуральных продуктов. Когда мы синтезируем, у нас, как правило, это игнорируется. И очень часто вместо нужной формы, допустим, у нас все аминокислоты, которые поступают в организм, это L-аминокислоты. А если при синтезе химическом получается D и L, а D-формы даже токсичны для организма, понимаете? А мы употребляемые си формы синтетические, мы практически травим в свой организм. То же самое с некоторыми витаминами. Л, Д формы, то или ЦИС, жирные кислоты, ЦИС или Трансформы, они совершенно разные по своему поведению в организме. Поэтому, конечно, предпочтение нужно давать натуральным продуктам, получаемым, в активным добавкам, которые получаются из натуральных продуктов, причем экстракции, извлечения, концентрирования, тогда они оказывают свою пользу. А синтетические, к сожалению, это нужно очень осторожно подходить и смотреть, насколько они соответствуют натуральным веществам, которые необходимы нашему организму. Но у нас же есть масса продуктов, которые могут давать нам э, вот эти вот наши биологически активные вещества из ну, растительного сырья. Ну, Анатолий Павлович правильно вот подошел да. к этой проблеме, потому что, безусловно, то, что природно, оно всегда более полезно и более предпочтительно. И я хотел бы отметить, что э, та группа культур, з якою я працюю, содержить дуже багато много, много таких компонентів в естественному віде. Тому що, якщо ми говоримо біологічні активні інгредієнти, то є вони в концентрованому віде, в віде таблеток, в ампул. Але ми можемо використовувати ці інгредієнти з піщі. Я вважаю, це більш предпочитально і Использовать их профи... как профилактические компоненты. И в этом отношении группа зернобобовых культур, особенно соя, является очень ценным таким. И с одной стороны и сырьем для получения их в концентрированном виде, а с другой стороны и при использованию пищу продуктов из сои, из нута, из гороха, как компонентов пищи, они тоже поступают в организм, и практически их в большинстве случаев достаточно для нормальной полноценной жизни. Поэтому это можно проследить на протяжении столетий, 100 тысячелетий над жителями Китая, Японии, Кореи, которые, ну вот, европейские страны и Америки потребляют много таком концентрированном виде. А те народы, они потребляют эти компоненты в виде пищи, пищевых продуктов, главным образом в виде сои и продуктов. Вот мы в предыдущих наших э, э, выступлениях перед зрителями, мы и вы говорили, вам очень понравилось такой продукт, как туфу. Из, туфу, конечно. Да, и сои, и соевого молока, все. так вот туфу, например, содержит очень много такой, такого важнейшего компонента, как изофлавон. Уже все продукты, Но это пища. Это пища, это которая уже, и, и Если мы используем это как пищевой продукт, наш организм достаточно получает этого компонента, и практически нам уже необходимы Значит, нам не нужны. Да, да, это верно. Но для этого надо каждый день Я хотел бы добавить. Дело в том, что, чтобы получить, допустим, 20 миллиграмм витамина Е, который нам необходим для нашего нормального, так сказать, нашей жизнедеятельности, нам нужно съесть почти 200 грамм сои. Но употребляя такое количество сои, мы получаем такое количество лишней энергии и, и, так сказать, и белка, которые нам уже даже вредны. Так мы горы свернем Поэтому, тогда, да, наверное. Да, совершенно верно. Поэтому вот в этом и смысл добавок, что мы извлекаем вот эти, этот витамин или сказать, делаем концентрат из витамина, чтобы можно было употреблять не 200 грамм, а всего лишь 20 грамм белорусские это, добавки да, это и путь. получить нужное количество витамина. Это, это один соль. путь. А другой да. путь, это еще есть. Вот мы сейчас, наверное, подходим к тому вопросу о селекции, о создании специфических сортов, которые будут содержать, ну, может быть, каком-то повышенное, повышенное количество вот этих веществ, да. которые потом да. мы преобразуем мы уже в геологическую активно да, да, да. То есть, да. Э, ну, и даже пища, например. В том же соевом, э, семенах сои будет содержаться два, а эти данные уже есть у нас научные, так сказать, исследования о том, что есть генотипические различия между э, сортообразцами, например, сои или дрозди, но в культуры культуре содержании не только по белку, по э, содержанию масла, а и вот этих компонентов. Ну, это уже, ну, это уже такой более, я считаю, ювелирный подход, но он неизбежен. он неизбежен для того, чтобы получать сорта специфические, для именно как, как, сырье как сырье для получення біологічно активних добавок, і в іншій стороне для обогащения той пищи, которую мы потребуємо напрямую. Шо, ну, кстати, это такой селекционный путь, я селекционный жили, путь да, увеличения. Да, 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 да. А диетические добавки, они как раз, это технологический способ, когда мы просто извлекаем из наших растений эти вещества, эти вещества активные вещества, и в виде концентрата мы даем дополнительно человеку, не увеличивая так, калорийность, так, калорийность. Очень, не так. очень правильно, как как путем вас селекции вас дают вам технологии. Партия сои, где 2 миллиграмма, например, и партия сои, где 5. То вам предпочтительнее будет иметь пай, сорт, ну, который имеет два нес... раза больше, несчестные. как э, для как для получения, да тоже. Э, э, путь длинный, и долгий, и яхтный, и трудный. Да. Но я хочу напомнить нашим телезрителям, что у нас сейчас прямой эфир 638-638. Наш телефон, пожалуйста, звоните в нашу студию, задавайте вопросы нашим уважаемым гостям. Вот я вам напомню, у нас в гостях Анатолий Павлович Левицкий и Вячеслав Иванович Сичкарь, доктора, профессора и вообще замечательные ученые. И говорим мы сегодня о биологически активных добавках. Так вот, я думаю, что наш телезритель очень бы хотел знать, очень часто продаются в магазинах и бифидобактерии, и лактобактерии, и различные пребиотики, и пробиотики. Так в чем же разница между пробиотиками, пребиотиками, симбиотиками? И э, каким образом мы можем отнести это все к биологически активным добавкам? И насколько это качественно и правда, то, что да, мы имеем. Если вы позволите, я хочу кратко Обязательно. объяснить дело в том, что в -то, мы должны всегда помнить, что в нашем организме существует или обитает огромное количество микроорганизмов. Причем по количеству микроб, микробов, которые обитают в нашем организме, их численность почти в 10, а по некоторым данным почти в 100 раз превышает численность всех клеток, собственных клеток нашего организма. Помощников а, сколько? Значит, да. это, это это неизбежно. Мы, так сказать, нет организма, который бы не содержал э, микроорганизмов, э, макроорганизмов, который бы не содержал микроорганизмов. Причем э, по массе э, общая масса микробов, которая обитает у нас в толстом, тонком кишечнике, в ротовой полости, в коже, в половых путях, э, так сказать, в дыхательных э, путях, составляет 2,5 килограмма в среднем. Это огромное количество, по массе превосходящее массу печени в полтора раза. Это, это, орган, это орган, который функционирует, действует, который обеспечивает очень многие функции. Прежде всего, симулирует иммунную систему если эти крови убрать, иммунная система будет недоразвитой, и организм будет погибать. Если, да, если иммунитета нет, да, нет иммунитета, жизни, нет, будет по Будет погибать от, да. буквально от одной-двух палочек туберкулеза, и он может, может погибнуть от туберкулеза или от других, так сказать, инфекций. Поэтому это система, которая обеспечивает защиту. Во-вторых, они принимают участие в пищеварении. Они переваривают те вещества, которые не могут переварить наши ферменты, у нас не хватает ферментов в нужном наборе, чтобы переварить все вещества. В-третьих, они вырабатывают ряд веществ, которые оказывают антибиотическое действие. У них они, наши хорошие бактерии или пробиотические бактерии вырабатывают вещества, которые подавляют рост условно-патогенных и патогенных бактерий. Ну и масса других функций, вплоть до того, что они даже влияют на функцию мозга, вырабатывают вещества, влияющие на нервную систему, на, на функцию коры головного мозга, на эндокринные органы и так далее. Я не буду говорить, это отдельный вопрос. Э, но это, э, так сказать, глава, которая как-то мало на нее обращает внимание, даже врачи мало обращают внимание. Теперь что же говорить по поводу биологических активных веществ? Пробиотики – это микроорганизмы, которые живут у нас в организме и которые обеспечивают, так сказать, физиологические функции человека. И препараты, которые этих микробов – которые можно вводить извне. Это препараты, полученные от каких-то людей, выделенных, или где-то, так сказать, выращивались в лабораторных условиях, которые тоже вводятся в организм человека, чтобы восполнить недостаток этих пробиотических бактерий. Там бифидобактерии, лактобактерии, пропионибактерии, некоторые виды стриптококов полезных. Пребиотики – это вещества, которые стимулируют рост пробиотических микроорганизм mm -hmm. то есть это, вот, это да, первые это, да. это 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 существа это бактерии mm -hmm. то вторые это вещества химические соединения, чаще всего это олигосахариды, и не только, это будут вот некоторые витаминные вещества, которые стимулируют рост собственной микрофлоры. Они, вот почему последние годы, это лет 15, как возник этот термин, почему так мы обращаем внимание на пробиотики, сейчас активно этим занимаемся. Дело в том, что пробиотики, которые мы вводим, которые выращены где-то в лабораторных условиях, они не проживаются долго в организме. Пока мы их вводим, они действуют. как перестаем их вводить в организм, они удаляются. В организме то есть они не приживаются, они временные? Они да, временные. временные. объекты? Вот, знаете, у каждого организма свой набор микробов. В чем настолько раз, индивидуальный, как, знаете, как отпечатки пальцев. Нет двух человек с одинаковым набором микробов. Только у одноистовой близнецы имеет одинаковый микробный набор. И все, то, остальные, все остальные абсолютно да. разные набор микробов. Так вот, пребиотики, они как раз стимулируют рост тех пробиотические бактерии, которые у нас в организме есть, они стимулируют их рост, чтобы они могли лучше развиваться, соответственно, и сохраниться. Стимулировать прише. жизнедеятельность, да. помогать да. в общем. Теперь что касается организма. синбиотики, это сочетание, когда вы вводите пробиотик вместе с пребиотиком, это синбиотик. Сейчас таких препаратов уже очень много, потому что мы вводим пробиотики и даем сразу ему питание или, так сказать, симуляторы, которые стимулируют их рост. Но это симбиотик. Поэтому надо, так сказать, четко различать. Сейчас довольно много препаратов, которые выпускаются. Но есть еще понятие симбиотик вместо N, третья M, симбиотик yeah. или мультипробиотик, когда вводят сразу по несколько видов микроорганизмов, когда вводят там и бифидобактерии, и лактобактерии, и септококи, и там еще иногда вводят сейчас и кислые бактерии, они тогда в комбинации, они оказываются более а жизнеспособны. Симбиоза. Да, да, симби да, да, это да Но это все биологические активные вещества. Мы должны обязательно думать о том, что надо кормить собственных микроорганизмов. Если мы их не будем кормить, то они, они, удаляются. Не жить, они, они... удаляются из организма. Не а потеряв, сейчас проблема другая, потеряв микроорганизмы наши хорошие, пробиотические, мы как бы, становимся в какой-то степени инвалидами. Потому что мы теряем один из органов, который обеспечит нашу защиту. И вот после каждого курса антибиотикотерапии, когда мы уничтожаем большую часть хороших бактерий, нам нужно опять восстанавливать... А, Антон Павлович, вот тут как раз вопрос: несколько вопросов к нам уже поступило по поводу э, симбиотиков. Врачи всегда после антибиотикотерапии назначают какие-то лактобактерии, бифидобактерии, все, насколько это э, оправдано, насколько это жизнеспособно, просто назначение группа бактерий. Ну, на то время, как пока не принимает, оно, оно оказывает свое действие. Опять потому да, что да. эти хорошие бактерии, они выделяют, кроме своих так, бактерицинов, типа антибиотических веществ защищающих, они вырабатывают и ряд ферментов, которые необходимы для пищеварения. Они вырабатывают ряд э, таких нерэндокринных даже факторов, которые стимулируют нашу нервную систему, воздействуют на эндокринную систему. И кроме того, э, часть этих бактерий, э, как бы закрывая поверхность слизистой кишечника, э, не пускают на это место, на слизистую, условно патогенные, патогенные бактерии не подпускает, так сказать, кондиционная резистентность, какой термин есть. Поэтому они, они полезны, они необходимы. Но все равно они не решают все проблемы, потому что нужно все равно назначать обязательно пребиотики, чтобы стимулировать рост собственных, собственных пробиотических бактерий. Mm -hmm. да, да, естественно, нужно. что это мы стимулируем собственно. Но вот смотрите, уже вопросы поступают. Где можно приобрести биодобавки? Значит, Знаете, вопрос такой обширный очень. Однако нет, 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 нет. биодобавки, где их можно Значит, приобрести? Ну, можно приобрести. В нашем институте стоматологии мы организовали уже производство, часть наших биодобавок, и в аптеке 17 которая как раз там находится на углу нашего здания, да, на и, и там можно приобрести, там все наши добавки в этой аптеке есть. Анатолий Павлович, вот я хочу чтобы наши телезрители понимали что мы сейчас говорим вообще о биологически активных добавках но э, очень важно то что э, аптеки заполнены различными добавками но я не знаю какой доли можно доверять какой доли препарату Значит, можно доверять у нас есть свои украинские препараты э, которые производятся у нас в одессе и вы можете получить всю информацию, важную, нужную информацию я для хочу вас. Сказать, что, я хочу сказать, что наши добавки, они все, во-первых, за каждой добавкой встают много лет работы, проверки в лабораторных условиях, на животных, потом так сказать, проверка и на людях. Государство все, помогает я, вам в этом? Государство единственное, что оно с нас берет деньги, когда дает нам разрешение на их выпуск. Но оно дает разрешение, вы знаете, да, мне кажется, оно, что за рубежным добавкам значительно проще абсолютно получить абсолютно не помогает, наоборот, разрешение. оно даже, оно видно, что сдирает свою плату. Сейчас, если раньше нам хватало для того, чтобы оформить докум, разрешительную документацию на какую-то добавку, достаточно было 500-600 гривен, то есть сейчас нужно платить 5-6 тысяч, потому что чиновники наверхах, они нуждаются в большом количестве денег. Поэтому нам просто дороже стало, чтобы выпускать какую-то новую добавку. Мало то есть... того, что мы ее разрабатываем за свой счет фактически, за свой счет разрабатываем, так мы еще должны защитные документы тоже оплачивать за свой счет. А как же наша национальная безопасность? Ведь национальная безопасность – это здоровье наших украинцев. Нас всех. А я не знаю, у меня такое впечатление складывается, что чем меньше населения, тем проще управлять. Ой, нет, это, это таки да, но с другой стороны, дорогие мои друзья, дорогие наши телезрители, наша передача, она оптимистичная, она дает возможность получать ответы на те вопросы, которые вас тревожат. И дело, я очень не люблю это выражение, но спасение утопающих, дело рук самих утопающих, к сожалению, очень всегда подходит к нашим разговорам и к нашим передачам. Однако же, однако, украинские биодобавки существуют. Сейчас представлен у нас Анатолий Павлович Левицкий, Вячеслав Иванович Это тот конгломерат ученых, которые создают... В общем, эти биодобавки, которым вы можете верить, которым вы можете доверять. Я бы очень хотела, чтобы вы Анатолий Павлович, пару слов скажите о тех биодобавках, которые вот могут нам заменить и помочь очень Здесь как раз представлены биодобавки, которые мы получаем из своей. Хотя у нас разработаны биодобавки из других источников, из пророслого пшеницы, из цикория, из листьев винограда. Это десятая да. часть, наверное, того, что Это вы сделали. Это десятая часть, да. У нас разработано около сотни разных генетических добавок или биоинфективных добавок, которые имеют разное действие. И стимулирующие иммунитет, и воздействующие на костную систему, и на, и на, на половую систему обладающие гепатопротекторными действиями защитным действием в отношении к печени но вот здесь представлен один из наших препаратов это препарат Эксо. это препарат который содержит баллинские вещества сои в частности соевые изофлавоны которые обладают действием таким напоминающим женские половые гормоны но у них более выражены действия о 100 Тропные, они больше действуют на кости, стимулируют формирование костной ткани, стимулируют заживление при переломах, зачем влияют на зубы предотвращает развитие, нельзя развитие кариозной процессов. Павлович, при нашем скудном питании, такое очень часто, да, у нашего украинцев, я думаю, что это очень, очень необходимо. Да, мы его получаем из наших сортов сои, вот, mm -hmm. кстати, сорта, которые были созданы Вячеславом Ивановичем, сейчас сорт Аркадия первоначально использовался. Мы проводим, у нас есть устройство для установки, для экстракции, мы экстрагируем оттуда эти биологические вещества, и затем из них уже в договоренности с одним из фар предприятий мы делаем таблицу. Формы, делаем таблетку. И это вещество применяем во всех случаях, когда нужно предупредить развитие остеопороза, затем для стимуляции каких-то процессов репаративных после переломов, затем для профилактики кариеса и парадонтоза. И вот есть зубной эликсир эксодент. Он тоже содержит эти же вещества, только в форме зубного эликсира для полоскания полости рта. Это для стоматологии такой препарат пускай. Ну, кроме этого, мы делаем уже более комплексные препараты. Вот, например, во препарат наш вид вот здесь в виде порошка и в виде, в виде таблеток, который, кроме этого эксо препарата, веществ и стой, содержит еще и цинк, который влияет на развитие костной ткани, содержит витамин d 3 как один из факторов влияющих на минерализации аскорбиновую кислоту и это все обеспечивает более высокую эффективность этого препарата. Мы даже его назначаем людям при, сказать, переломах костей для ускорения mm -hmm. регенерации костной, костной ткани. Ну вот здесь есть тоже, нас, говорится о сое, препарат Катамас, это фактически соевое масло, натуральное прессовое соевое масло, которое обогащено бета-каротином, это провитамин А, и витамином Е. Витамин размножения, только витамин Е. В какой-то степени он является аналогом облепихового масла, только качество масла здесь лучше, поскольку здесь используется соевое масло натуральное. Препарат, который обладает свойствами в длительной степени, то как источник витамина или провитаминов, но обладает противоспалительным действием, адаптогенным действием, гепатопротекторным действием, противоязвенным действием. То есть ну, я думаю, что для украинцев, любому украинцу подойдет этот препарат. Ну, Павлович, я я, его я хочу пообещать, да. я с вас беру слово, что вы придете на следующую передачу, потому что это вопрос, который э, надо более широко рассматривать, потому что это крайняя необходимость для нашей Украины. У нас тут вопросы поступили, потому что эта передача идет в прямом эфире, и, в общем-то, есть вопросы, достаточно интересные. Че, Леонид, что там? Ну, практически два вопроса. Первое, соя генмодифицированная. Что вы можете сказать по этому? Поводу. И второй вопрос. Правда ли, что соевое масло вредное? Ну, начну со второго вопроса. Да, да только быстро, потому Я, что мы успели ясно. сказать это. Значит, соевое, соевое масло очень полезное. Если взять, сравнить подсолнечное и соевое, ну, подсолнечное обычное, которое не... Э, это сами, не не да, То соевое масло полезное. Должен сказать, что это самое распространенное масло на земном шаре. Америка практически вся... Пользует соевое масло. И видите, слава Богу, там не слышно поддержку. Да. И второй да. Я хотел сразу в отношении масла добавить. Значит, дело в том, что подсолнечное масло содержит в качестве ненасыщенной кислоты, содержит линолевую, линолевую кислоту, тыс, которая да. имеет две двойные связи. Да. То есть, две связи на молекулу. Yes, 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 yes. А соевое масло содержит еще линоленовую кислоту, mm -hmm. которая имеет три двойные связи, которая да, является да, незаменимой да, жирной кислотой для человека. Да. И которая Но, необходима человеку это, и животным. В этом отличается от подсолнечного да, масла. друзья, у нас и, заканчивается передача, отвечаем на вопросы. Линолевая или линоленовая кислоты – это незаменимые, они должны поступать. Ну и что касается... последнего вопроса, Такая энмотивизированная соя. Ну что я должен сказать? Очень много сейчас дискуссий идет. Можно сказать следующее, что на ну, поколение, которое использует соевые э, продукты, модифицированные, значит, не влияет. Очень остается дискуссионный вопрос. Это После, после действия использования продуктов сои, генмедицинной сои на поколение? Я думаю, ну, что да? это, эти вопросы мы будем еще много раз рассматривать в ну, наших передачах. Да. Да. Еще один вопрос очень быстро, потому что время наше заканчивается уже. Андрей Павлович, вопрос: соя. Биодобавки. Вы постоянно повторяли женские половые гормоны, и все. Вопрос у нас: вредна ли соя для кого? Для каких-то категорий людей? Вредна ли соя и биодобавки есть... из сои? Что касается биодобавок и значит, единственное, мы могли бы так сказать, сказать, воздержаться при беременности использовать большие количества, потому что тут содержится фитоэстроген, они, конечно, очень слабым действием обладают, как женские половые гормоны, но нежелательно при беременности назначать этот препарат иксов. Это единственная, так, вот так сказать, категория людей, да. которые Все. нужно ограничивать. Дорогие мои друзья, нас уже ограничивают во времени, и передача наша заканчивается, к сожалению. Я хочу вам пожелать, дорогие мои телезрители, здоровья, здоровья, еще раз здоровья. А наши гости, Анатолий Павлович Левицкий, Вячеслав Иванович Чикарь, Анатолий Павлович, заместитель... Директора по научной работе Стоматологического института, доктор биологических наук, профессор, член-корреспондент Национальной академии аграрных наук Украины Вячеслав Иванович, доктор биологических наук, профессор и заведующий отделом генетики, селекции и семеноводства бобовых культур Селекционно-генетического института. Они были нашими гостями, они придут в нашу следующую передачу, ждите нас в эфире в очередную пятницу. Будьте здоровы!